Приветствую всех рыболов-охотников на своем канале. Время у нас 13:02, ночь, 18 июля. И я сегодня еду покормить комаров. Ну и заодно еще и порыбачить, наверное. Ну, комаров точно сегодня накормлю. Не знаю, как получится рыбалка. Порадую их сегодня свеженьким, как говорится. В общем, ребята, еду на рыбалку. На фидерную рыбалку. Давненько что-то я уже не ездил именно половить с берега. Уже так соскучился по фидеру. Сегодня выезжаю недалеко от города. Можно сказать, даже чуть ли не в пределах города. Порыбачить, попробовать. Шмотки уже все загрузил, все бросил. Вот, на улице тепло. Очень. Так, на улице сегодня тепло, ясно. Сейчас показывает ночью 19 градусов, но днем все 30. Тишина, на улице никого. А мы на рыбалочку. Любая фидерная рыбалка начинается с приготовления прикормки. Вот. Сегодня буду готовить прикормку, мешать на основании прикормки Дунаев-Фадеев, река, фидер, и также Дунаев премиум лещ сладкий. Эти две прикормки. Также немного добавлю каши, чуть-чуть. Замешиваем прикормочку. Много готовить не буду. Водичка вроде опять прибыла по ходу дела. Не по ходу дела, а точно прибыла немножко. Заметно по берегу. Так, сейчас быстренько уже на улице светает. Надо закормить точку. К водичке. У меня осталась еще каша с рыбалки на яйца. Морозильник немножко заморозил ее. В принципе, она нормальная. Замешаем. Немножко он даже еще не растаял у меня. В принципе, наверное, все. Так, все, пускай прикормка настаивается. Мы сейчас будем раскладывать снасти и промерять дно. Грязи много. Да ладно. Так, раскладываем первую вещь. Хоть ветерок обдувает, комары не так съедают. Так, каменишник. Там есть бровочка такая мощная. Чуть подальше. Вот. Попробуем сейчас поставить на это расстояние. Так, ну вроде нашел более-менее перепад. Два, 3, 4, 5, 6, 7. Падает на счет 7.
Что, ребята, нашел я 2 точки, наверное, раз по 20 закинул на каждое место, примерно определился. Вот. Ближняя дистанция у меня перед бровкой, дальняя дистанция будет после бровки. Буду передергивать бровку через верх. Попробуем кормушки 80 грамм, как они будут держать, не будут держать. Если что, будем переходить уже на 90. Просто начинаю туда-сюда бросать по очереди. Главное не забыть про ориентир. Периодически идут порывы ветра, так что бывает будут шумы на камере. Сразу извиняюсь за это. Так, вторую точку ориентир выбрали. Погнали. Так. Ну, в принципе, ребята, сейчас 8-7 кормушек. Так, ну все, прикормили мы 2 точки. Сейчас будем ставить поводки. Первый поводочек 80 сантиметров поставить. Из насадки у меня сегодня это червь опарыш. Сделал уже несколько перезабросов. И уже был один обрыв на правом удилище. Видно, какой-то зацеп или бровка. Уже один крючок оторвал. Была одна поклевочка. Больше поклевок не видел. Если меня будут право так дальше цеплять, я буду, наверное, место буду менять, точку саму. Поставил поводки 0,15. Нет, здесь целое все. Блин. Ё-моё. То ли оторвал, по ходу дела. Точно поводок оторвал. Блин, такая поклевка была хорошая. Ё-моё. Тут надо доставать резко. Бровку перекидывать, блин, не успел перекинуть, все. Сразу же, блин. Зацеп и обрыв. Да. Жалко, конечно. Ладно, будем ждать дальше. Рыбачки потихоньку подтягиваются. Все больше и больше. Блин, короче, еще одну кормушку оторвал.
Поклевочка была. Сход. Цеплять там бровку и все, бля. Поклевочка была. Нет, опять не. Что такое ты будешь делать, а? Было два таких хороших схода с обрывом поводка. Еще пару поклевок таких хороших было. Ну, в общем, где-то 3 или 4 поклевки были и пару сходов. Один сход вообще хороший был, прям штуку хороший сел подлещик. Но за бровку зацепил и все оторвал. Закрываю камеру от ветра, чтобы сильно не было слышно. Потому что ветер вообще реально ураганный какой-то. Сейчас хочу попить кофе. О, поклевочка, поклевочка, поклевочка. Поклевочка, поклевочка, поклевочка. Ага, что-то есть попалось. Ну вот он, подлещик небольшой. Ага. Есть попал. Такой красавец. Ну все, уже начало есть. Отлично. Можно сдавать задок. Ну что, отлично. Первый подлещик есть. Это радует. Взял на пучок червяка с опарышем. Так, значит, у нас кофепитие откладывается. Сейчас заряжаем. Ну, почему-то все поклевки тут только вот на ближней дистанции. Дальняя дистанция молчит. Червяка обгладывают, но молчит. Еще раз извиняюсь за качество звука. Звук по-любому будет говняный. Кофе у меня сегодня с молоком. Ох, красота. Ай, еще и пролил на себя. Была поклевка. Вот он. Блин, сошел. Ё-моё. Зараза. Опять сход была.
хорошенький шел такой, по ощущениям где-то на полкило подвесчик, блин. Сошел-то около берега недалеко. Мы не отчаиваемся. Будем следовать согласно намеченного плана. Есть. Блин, опять-то бровка. Все. Блин, оторвал, по-моему, опять. Точно, блин? Блин, опять бровку зацепила. Ё-моё. Вот он. Попался. Есть. Вот он попался опять. Блин, сегодня... Вот он. Попался второй наконец-то. Долго тебя ждал, товарищ. Долго. Вот такой, ребят, попался. Подлещик. Такая была хорошая, уверенная поклевка. Ты что-то совсем тут я уже заскучал. Прикормка у меня закончилась, он замешал еще прикормки. В этот раз сделал ее такой желтой и сладкая. Попробую все-таки еще поймать что-нибудь. О! Поклевочка была, ребята. Что-то попалось. Кое-как выдернул. Это хорошее. Блин, сегодня без подсадчика еще. О, хороший попался. Если без подсадчика. Что-то подсадчик сломался. Такой, ребят, попался уже. Блин, ну и мусор, а? Ё-моё. Клёвочка была. Такой вот небольшой. Блин. Такой, ребята, небольшой попался. Блин, ну клюнул, конечно, он страшно просто.
Высаживаю такой пучочек с опарышем. Где-то еще не попался. Такой же, наверное. Ага. Есть контакт. Ну, отлично. Отлично, отлично. Такой, ребята, уже попался подлещик. Небольшие, грамм 200-300, но приятно. Опа, садочек его. Сход была. Ё-моё. Попался, ребята. О. Сегодня самый крупный, наверное. Чуть не ушел, а? Вот еще не попался такой. Наверное, самый крупный сегодня. Я так думаю, что, наверное, грамм на... Ну, 400-500, наверное, такой есть, да. Ну, отлично. Делаю крайний заброс и начинаю сматываться. Так, вот она. Вот она поклевка-то была. Блин, хорошая поклевка была, а? Ё-моё. Я заканчиваю свою рыбалку. Все вещи уже разложил. Был у меня крайний заброс 3 раза. 3 было крайних заброса и было 2 поклевки хороших. И так я его и не вытащил, подлещика своего крайнего. Последняя была поклевка. Вроде подсек, но опять зацепил за бровку. Хороший был подлещик. И сход, короче. Так не смог его вытащить. Все, 4-й раз уже не стал кидать. Так что посмотрим, что сегодня поймали. В принципе, рыбалка довольна. Вот один покрупнее попался, такой вот подлещик. Вот такие попались. Вон подлещик. Плыви. Рыбу я буду отпускать, рыба мне не нужна. Плывите. Интересно получилась рыбалка, в принципе. Поклевки были вот утром, где-то, наверное, после 5 часов, где-то были часа в 3, пол-4 утра. И потом уже где-то, наверное, часов где-то в 6, в 7 часу утра начались поклевки. Поклевки такие были редкие, но очень хорошие. Прям кончик загибало, блин. Может, что-то, конечно, не успела заснять сами поклевки. Но, в принципе, было очень интересно. Давай, давай, давай. Плыви, давай. Хороший мой. Ну, что ты? В другую сторону плыви. Оторвал 2 или 3 кормушки, не помню. Поводков кучу, короче. Поводки даже стали заканчиваться. Что отлично, так это все нет комаров. Просто здорово.
Ни одного комарика сегодня не было. Кол машины только когда приехал и все, а потом все, ветром все сдувает. Ну это вот один плюс. Так что собираемся, едем домой. Впереди будут рыбалки интересные. Если вам понравилось это видео, ставьте лайк, подписывайтесь на канал, ходите на рыбалку, отдыхайте на природе, любите природу. Тише, тише. Хорошо проводите время. Всем удачи, пока, до встречи на очередной рыбалке. Счастливо! Ух.